Коханий! Зі святом тебя! Так це ж не розы? Ну же, это салат. салат. Що салат, что ним робить буду. Ну, а, а в розы. Странят у меня бабуся робила варенье. Ты з Цезаря себе зробишь. Ты бачишь сейчас скільки розы коштуют? Бачил. Бачил, дорого. А что? Я тобі? приготую, а що? я тебе позову на спорту. Шо ты жінки подаришься. Шестнадцатый iPhone. Ничего себе. А тебе что подарили? И мне 16 iPhone. Покажи. Покажу. Вот окей. Вот, вот ты, боже, классно. А скажи, пожалуйста, ну хорошо, вот ты же не подарила это хорошо. А вот почему она тебе не подарила вот, видеостойку бы, Руслан? Ну, ты поставил бы ее в торговый центр и не продавал бы контент по секунду. Вот прикольный ну, же бизнес, классно, где, где я рассказывал вообще. много на канале. Да, у нас уже возникали вопросы этим заняться самим. И что? С женой. Что, заехал в Караван? Нету. Нету места, куда поставить Не дали места? Не, не дают, да. Да, я уже не, есть... не будет давать уже. Я думаю, за даст. Мне кажется, как в любом бизнесе надо уметь договариваться. Не просто договариваться о своих интересах, где ты только видишь математику. Да, на этой стойке можно зарабатывать. Она тем более двухсторонняя, да, такая. На ней можно зарабатывать 500 долларов в месяц. Но когда договариваемся за помещение, если правильно договориться, правильно. Надо интересы обоих сторон учитывать и должно быть так, чтобы выгодно было всем, не только думать за свою математику. Когда вы едете разговаривать, вы должны сразу в голове представлять интересы того человека, с кем вы будете разговаривать, чтобы ему это тоже было интересно, стояло в торговом центре. Понятно, скорее всего, в караване уже есть там была своя да, есть своя свои... реклама, у них там свои стойки, им свои люди, да, свои клиенты. Но если правильно подготовиться, подойти к этому, конечно, можно то тогда все можно договориться. Я считаю. Вообще, в нашей стране, как во всем мире, договориться можно всегда. Главное, находить подход и учитывать интересы обоих сторон. Подписывайтесь на наши видео, покупайте нашу продукцию. Ставьте лайки.